Так. Жатку откинули. Тут у нас было заварено, ребят. Эти тут резьба внутри сорвана. Тут более-менее. Тут плохая резьба. Потом тут тоже такая слабенькая. Надо резьбу перегнать. Короче, ребят, вчера мы завели ее. Прокрутили. Зацепили жатку. Вот видите, пришлось нам, это тут сварка была. Срезали сварку. Вот. Откинули капнитель. Смотрите, ремень какой-то. Немного убит. Чуть-чуть. И начинаем ремонт. Вот видите, тут тоже все разбито. Будем или переделывать, или искать новые. Пожатки. Вот. Видите, тут гнилое все. Сейчас плохо видно, но когда на комбайне сидит, когда прицеп на комбайне, видно, вот тут яма вот так идет. Весь нож, это весь сегмент с пальцем все вот так идет ямой. Вот так вот. Сейчас я вставлю вам видео со вчера, как мы завели ее, как прокрутили там немного. Вот это скинули, уже копнело. Это мои помощники. Копнитель откинули, будем тут делать, чтобы без копнителя поставим, чтобы бросало в просто волок. Тут что-то придумаем сзади. А то этот копнитель бесполезный и очень ушатан. Вот такие, ребят, дела. Сегодня по плану у нас надо снять балку. Это. Нет, балку не будем снимать, снимем колеса. Откинем. Разберем ступицы. Посмотрим, что там с подшипниками, со смазкой. Эти шкварня посмотрим, разбито в них нет, там все, чтобы смазка проходила. Лишь тут тавотниц нету ни одной, надо. Тут есть с этой стороны, обе есть, с той стороны тавотниц нету, надо сделать, все смазано, все нормально. Палец этот проверим. Сегодня у нас вот такое по плану. Ребят, если что, видите, что-то может не так делаем, или пишите в комментариях. Потому что я не комбайнер, и им никогда не был. По плану у нас это комбайн довести до ума, сделать, чтобы все было, работало нормально, все было на своем месте. Вот такие дела, ребят. Сейчас покажу вам сверху еще. Че, Саша? Бункер гнилой чуть-чуть. Бункер тоже говорить. Тут фара была раньше. По двигателю. Двигатель мы
трогать не будем. По-моему, почистим все. И проверим этот интеркулер, поставим турбину через интеркулер. Я не знаю, почему они отключили. Глушитель поменяем. Так что такие дела, ребят. Пожелайте нам Бог помощь, удачи, успеха. И мы будем работать. Сейчас я добавлю видео, увидите, как вчера мы запустили после зимы. Прокрутили полностью. Хоть радует то, что тут внутренность более-менее. Эти решета, грохот, там барабаны. Забесил все более-менее. Эти вариаторы надо все будет ремонтировать. Почти все пускают масло. Ребят, еще смотрите, какая проблема. Если кто-то знает, сталкивался с этим, подскажите, пожалуйста, что нужно делать. Вот. Ремень цепляет, я не знаю, я думаю, наверное, надо опустить этот на винтами или как-то надо скинуть вниз. А может, если вы кто-то сталкивались с этим, напишите, подскажите, пожалуйста. Буду вам очень благодарен. Ну все, ребят, поехали работать.